Вітаю глядачів телеканалу TV, в програмі. Відверта розмова. І сьогодні гість нашій студії Анатолій Линник, який є кандидатом в депутати сумської обласної ради від політичної партії Воля народу і, крім того, заступник лідера депутатської групи Воля народу у Сумській обласній раді Анатолій Іванович, Я вас вітаю в нашій студії. Почнемо з того, що вже було. Ви були депутатом Сумської обласної ради по Буринському району. І скажіть, будь ласка, що встигли зробити для своїх виборців і цього разу, чи підете ви знову від свого виборчого округу, чи можливо якийсь інший округ берете? Спасибо. Спасибо я хочу сказати, що за той короткий період я совете, я був в думаю, що ми зробили немало. Повірте мені, що был... я підняв немножко перечень, які я. что было сделано в Буринском районе. Это была газификация сел. Это шесть сел, я не буду перечитывать их, которые были. Это мое родное село, село Чернечия-Слобода, Суховерховка, Дмитровка, Нижняя Чумакова, Александровка. Была реконструкция водопровода, село Игоревка, строительство водопровода в село Чернечия-Слобода. Капитальный ремонт крыш, асфальтная площадка, школьный автобус, новая скорая помощь и так далее. Теннисные столы, спортивная форма. Мы много-много уделяли внимания. Мы каждый месяц принимали наших избирателей в городе Бурыне конечно же, до революции, до Майдана. У нас был там офис, у нас была там приемная. И каждый месяц, независимо от того, я еду или мой коллега-депутат Крышто Владимир Николаевич, мы постоянно принимали людей, независимо, это мой округ или его округ. И я думаю, мне не стыдно сегодня будет ехать к избирателям, и то за ту работу, что я сделал. Конечно же, не все сделал. Конечно же, я думаю, что правительство нашей страны и руководство нашей области не бывает в тех селах, которые я сегодня бываю. Очень много работы, очень много работы. Ну, на жаль, что депутат не все может сделать. Хотя я скажу, что мы очень много сделали. Конечно же, оценку давать людям, моим избирателям. И они это сделают. Я думаю, вот я иду, как вы сказали, мне вторым вопросом, что я иду на выборы, конечно же, со своего округа, своего Брынского района. И я думаю, люди дадут оценку за ту работу. Ну, це головний показник, бо іноді депутат з одного округу, а другий раз балотується вже від іншого, то це перша ознака, що він, мабуть, там і не бував ніколи, але в принципі це робить честь, що ви знову йдете по своєму округу. А скажіть, будь ласка, наступне питання: от на виборах цього разу такий виборчий закон, що кожен депутат мав заручитись підтримкою політичної сили? Чому ви обрали саме волю народу? Що в цій політичній силі от вам імпонувало як депутату, який вже ну побував да, на цій депутатській роботі? Но я скажу, что в 2014 году, в феврале месяце, я был на Олимпиаде в Сочи. Я поддерживал свою команду сборной Украины по биатлону. И когда я вернулся в Украину и повернулся на работу, то уже не было ни фракции партии регионов, ни руководства, никого. Все поразбегались, фракции нету. И ко мне подошел Олег Анатольевич Бояренцев и сказал, что будем делать. Я говорю, только вместе, только работать, не останавливаться. Я знаю Олега Анатольевича как боец, справедливо я всегда завидовал северной группе, это Андрей Леонидович Дыркач. мы всегда с э, главой администрации Буринского района Устуха Александром Павловичем говорили, нам быть такого депутата. Когда мы узнавали, что в Буринском, в Путильском районе то пришло 20 миллионов, то 14, то еще, на все, там и домы культуры реставрируются, там и газогоны делаются, газопроводы и так далее, и так далее. Мы всегда хотели такого депутата. мы всегда стремился быть с ними. И на сегодняшний день я не жалею. У нас лидер достойный. И когда я, если честно сказать, я уже не хотел идти на эти выборы. Я увижу, что очень сложно, и это, я думал, что это не мое. Но когда я подумал, что в любом случае я должен защищать свой регион, свою бурынщину, потому что я не думаю, это те люди, которые сейчас появляются, приезжают, уезжают, они не будут беспокоиться за мой край. Тому я вирішив піти депутати свого народу, Я знаю, що я зробив правильний вибір. Закупівельна ціна газу з 1 жовтня 232 долари за тисячу кубометрів, а собівартість видобутку українського газу 80 доларів. А ціна для населення 7200 або 340 доларів за тисячу кубометрів. От ви були певний час першим заступником голови публічного акціонерного товариства Суми газ, і може ви поясните, чому такі розбіжності собівартість одна, закупівельна друга, а ціна для населення ну я не знаю, в кілька разів більша. Если вернуться к тарифам, я тоже немножко поднял информацию, действительно себестоимость тысячи кубов где-то около 100 долларов. Около 100 долларов. А ну, это там с транспортованием, да, трошки сбільшивается, а лишь 340. Э, это целевая надбавка плюс НДС. Это не тран... угу. Да, транспортуем, здесь нету транспортировки. Но действительно переложить сегодня на плечи населения, людей, пенсионеров, такую сумму, это вообще невозможно. Потому что на сегодняшний день, я хотел обратиться и сказать у кого добыча, у кого добыча, в частных, а частных лицах, я могу назвать поименно, я знаю, у кого это добыча, потому что ну, новое правительство обещало жить и по-новому, изменить все, но ничего не меняется, люди, людям собственной добычи, которые занимаются, они невыгодно выгодно отдать на газовый рынок свою добычу, потому что они добывают по 2, а продают по 7200, Выгодно, mm -hmm. наверное, и это все знают, потому что это неправильная политика. Действительно, здесь нужно заниматься, здесь нужно бороться, и ну, неправильная позиция нашего правительства. Они просто, они просто уничтожают свой народ. У нас собственной добычи хватает обеспечить обеспечит население области. Статистика. В 2015 году добыча украинского газа составит 19,5 миллиардов кубов газа. для мисс... Это прогнозный баланс да. на 2015 год. Потребление населения 14 миллиардов и плюс ТКЕ 6 mm -hmm. миллиардов. Хватає повністю безпечі Просто невигодно нашим олігархам, нашому правительству займатися нашими людьми, нашим народом. 100%. 100%. Навіть, ну, ви ще також активну громадську роботу. ведете. я знаю, що крім того, що ви особисто учасник бойових дій в Афганістані, ви ще голова обласної організації спілки ветеранів Афганістану, які проблеми сьогодні турбують воїнів-інтернаціоналістів, тому що я знаю, що Чорнобильцям там урізають пільги. Може, і у вас таке щось відбувається? І світля нагрузка для мене така непроста, тому що люди. афганцы все непростые, семьи погибших, инвалиды. У нас их насчитывается в области около 4500, 4 это у всех участников боевых действий. Конечно же, каждый день идут вопросы, нужно, нужно, нужно. Что, чего мы достигли, будучи депутатом областного совета? Новый офис на Кузнечной 5, лучший офис в Украине, всем обеспечены. Финансирование нашей организации существует. Что я добился? Когда я приехал первый раз в Буринский район, я увидел маму погибших двух детей в Афганистане. Я спросил, сколько вы получаете за погибшего ребенка, за кормильца? Она сказала мне 137 гривен. Вы знаете, я был в шоке, просто в шоке. Поэтому я вышел с инициативой к представителю областного совета, к губернатору, и мы сделали программу. И сейчас уже вот 4 года получает семья инвалидов в первой группы с областного бюджета по 500 гривен. Это, я думаю, что ну, хотя бы что-то, что-то. Я знаю, что за эти деньги нельзя прожить, но что-то можем сделать. Вот буквально вчера с инициативой Олега Анатольевича Бояринца, мы были губернатором нашей области, Клочка Николая Алексеевича, я написал в августе месяц это письмо, чтобы добавить э, по 1000 гривен каждой семье или до первой группы. Но пришел отказ, подписала зам губернатора. Куплетик, а почему? Что у нас таких денег нету, что того нету и всего нету. Я считаю, что они не хотят просто помогать этой категории. Потом, когда я уже выложил это письмо в Facebook, когда все было, она мне звонила, извинялась и так далее, и так далее. Ну, гроши нашли? Вчера Николай Алексеевич, я ему благодарен, пообещал, что на 16 октября на сессии будет выделены деньги нашей категории. Я хочу сказать огромное спасибо ему. Просто он окружил себя такими заместителями, я не боюсь это сказать в эфир, что они ему только мешают. Они не помогают, они просто... Ну, вредители, вредители него, что Иван Семенович Борша, что Ирина Купречек, они просто не помогают. Я дальше скажу, на сегодняшний день я получил письмо, при каждой власти, при каждом губернаторе была координационная рада. Координационная рада. Мы всегда встречались, обсуждали вопросы нашей категории, что делать, как жить, как дожить, как прожить. Поймите, сегодня она скосована, ее нету. Мне пришла больше ответ, что такой уже рады у нас нету поверьте. Но они в политику играют. Но же люди есть, и проблемы да. есть, ну, и вы вырешивать их треба. Это политика. Иван Семенович всегда говорил на афганцев, что вы там брыщите медалями, идите там гуляете и так далее, и так далее. Я считаю, что он вредитель. Я хочу, чтобы афганцы знали, все знали, участник все, что вот за этого человека, я не хочу сейчас даже агитировать, вообще нельзя голосовать. Вообще нельзя его поддерживать. Он просто для афганцев это вредитель. Потому что я хочу назвать цифры. Цифры. Сегодня два года не работает 223-я программа. 503 программа не работает. Сегодня у нас раб... участники БДС не получили квартиры. Это, допустим, инвалиды, инвалиды 40 человек и 13 город, это 53 человека. Участники бы не получили. 562 человека, это область города. С 87 -го года стоят на очереди. Инвалиды с 90 -го года стоят на очереди. Ну разве это можно так? Роб... И сегодня... Проблем дуже много, да. Да очень много вопросов, очень много вопросов. Сегодня там они говорят, а то, а то, мы за, пускай помогают ребята, мы уже объединяемся с ними. У нас Понимаете, у нас один вопрос, одна проблема. И я знаю, что так и будет. Мы все равно объединимся и будем вместе добиваться. Это просто сейчас там рассказывают им все-все-все. Нам тоже рассказывали все. Ну, дальше ничего не идет, не движется. Проблем масок, квартиры, медицинское обслуживание и так далее, и так далее. Потому мы все делаем. Я, допустим, привлек афганцев, таких состоятельных, друзей, мы все помогаем, каждой семье. Сегодня масса вопросов, это лечение, это протезирование, это операции. Сейчас у нас уже каждому будет, скажем так, за 50. И просто очень масса проблем, потому что мы решаем эти проблемы, но хотелось, хотелось бы, чтобы власть все-таки обратила внимание. Здесь не политика. Я хочу, чтобы они все-таки занялись людьми, категории нашей. Масса проблем Конечно же, сегодня в стране. Но я хочу, чтобы они не забывали этих людей. Потому что эти, эти ребята проблемы. выйдут и пока скажут за себя слово. Ви також і голова Федерації біатлону Сумщини. <кій> і наші глядачі, напевно, знають, що Федерація біатлону, тобто наші біатлоністи це більшість національної збірної України. І от ви говорили, що ви були на Олімпіаді, і класні наші досягнення. Але скажіть, будь ласка, чи є перспектива в цього виду спорту, чи є молоді біатлоністи, які готові да, от естафету цю прийняти від тих же сестер Семаренок, І чи буде розвиватись та програма, яку робили для токарів, Тобто створити там таку базу. Шикарно для тренировок, для для змагань всего и всего с биатлоном. Ну я еще и вице-президент Федерации биатлона Украины. Мы там за хорошую работу меня президент как бы пригласил себе в команду, потому что действительно у нас талантливые очень спортсмены. У нас э, сборная Украины это 50% наших сумчан. Но знаете, как больно слушать, когда сейчас наши спортсмены убегают, переезжают в Чернигов, потому что у них созданы лучшие условия. Вот там простые вещи. Если идешь к губернатору землю надо отвезти. Он говорит, все, земля отведена. Если нужно базу, база вот эта. Понимаете, и когда у нас сейчас больной вопрос, я как депутат, поддержали коллеги, мы уже два года, у нас есть деньги, 2,8 миллиона гривен, для, чтобы достроить нашу лыжерольную трассу. На сегодняшний день ничего не срушилось с места. Мы вчера, опять же, Олег Анатольевич Боярыц инициировал эту встречу, я по моей просьбе, мы были у губернатора и подняли этот вопрос. Действительно, Ничего не сделано. Я вам наведу пример. Я был в Румынии на чемпионате мира по биатлону, по летнему биатлону. Представьте себе, участвовало 24 страны. 24 страны. У нас медалей 11 медалей. 7 золотых, 6, 7, 3 серебряные и бронзовые. Представьте, мы взяли первое место по, по очкам. Когда гимн Украины поднимался, представляете, сколько раз поднимался гимн? 7 раз. Все были в шоке. Украина, в которой нету ни стадиона, ни трассы, ничего нету. Дивай, ну, это смешно. Иди. Я вам когда скажу, что у нас есть Сумах, центр зимних видов спорта, у нас здесь центр, ни одной лыжи нету, ни одной палки, ни их роли, ничего нету, и наши дети достигают результатов. Просто я опять же хочу обратиться. Мы были у Николая э, Алексеевича вчера. 500 тысяч на нужно дать хотя бы на инвентарь. Он согласился, что нужно дать. Но не можем мы прославлять область, а мы прославляем Украину на таких соревнованиях, и у нас ничего нет. Я всегда говорил на совещаниях и на нарадах, что спортсмены, знаете, больше прославляют нашу страну, чем какие-то дипломаты и наше руководство. Абсолютно в мире взводна. знают Украину. Вы зайдите на сайт, миллионные просмотры. Первый сегодня легкая атлетика и биатлон, и биатлон. Это, это все. Анатолій Іванович, ну час закінчується, на жаль, нашого ефіру. Я так зрозуміла, що всі ці проблеми, які ви перерахували, вони будуть у вашій програмі роботи, коли ви станете депутатом обласної ради. Я хочу сказати ще Буквально півхвилини. Пів хвилини. Я йду в депутати, тому що я не завершив трьох солах проведення за Тому що я завжди говорив, я добився до міністерства, до віце-прем'єра приходив, всі письма підписані. Хочу сказати, що. люди потратили 20 миллионов на свои газопроводы внутренние, и мы не можем подвести 12 миллионов идти в области или в Украине. Это страшно. Я считаю, что я найду, я все равно завершу эту работу. Я думаю, что мне не будет стыдно перед моими избирателями. Я хочу поднять статистику. За меня проголосовали в 2010 году 5,5 тисяч ізбирателі. Ну, то я скрутайкою довір'я, що я не можу просто так вийти і не завершити свою роботу. Дякую вам за нашу цікаву розмову і бажаю вам успіху на виборах. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії працював Анатолій Линник, кандидат в депутати сумської обласної ради від політичної партії Воля народу. Дякуємо за увагу і залишайтесь на нашому телеканалі.